Я богата богатством Вселенной. Меня окружает атмосфера роскоши и богатства. Я взращиваю внутреннее изобилие в своем сознании и притягиваю в жизнь несметные богатства. Богатство – норма моей божественной жизни. Я безгранично богата. Я излучаю энергию богатства, радости и любви. Я выбираю счастливую и богатую жизнь. Богатство – моя сила. Я богата. Мой путь приводит меня к наслаждению богатством, радостью, гармонией, силой и процветанием, так как именно это то, во что я выбираю верить. Я расширяю свой внутренний банк богатства. Я радуюсь и благословляю богатство. Мое богатство безгранично, как Вселенная. Я выбираю психологию богатства. Я принимаю богатство. Я воплощение богатства и успеха. Все, к чему я прикасаюсь, приносит мне богатство. Я окружена баснословными богатствами Вселенной. Своей веры и любви, силой своего намерения я притягиваю в жизнь богатство, процветание, счастье. Я закладываю фундамент своего будущего баснословными